такого успеха первое благодаря тому что любовь к музыке это первое вот учеба и упорный-упорный труд что вам запомнилось из студенческой жизни в учебных заведениях больше всего я помню и ценю своих в первую очередь преподавателей. Мне очень, э, очень везло э, на хороших преподавателей и как э, люди, и как э, специалисты. Это во всех буквально учебных заведениях. — Антон у Вас сейчас свой ансамбль и оркестр народных инструментов. Где Вы были, какие места занимали, в каких городах выступали? Не понял. Uh, <coughs> Ансамбль народных инструментов Баян является девятикратным лауреатом областных, всеукраинских и международных конкурсов. Выступали мы, uh, Черников, Киев, uh, с ансамблем, uh, Новгород Северский, оркестр народных инструментов, uh, лауреат областных и всеукраинских конкурсов географии выступлений э, оркестра. надо, ну, да, будем говорить так, Черниговская область, э, Киев, далее Белоруссия. Были на престижном э, международном фестивале э, Днепровские зори, э, город Дубровна. Это там Днепр, в общем, такой величины, как наша э, ревна. Начало берет. Ну, выступали в России выступали. Кто финансирует вам, помогает держаться на плаву? Ансамбль, ну, да, оркестр наш на главу Ну, практически э, не спонсоры э, нашего района и не только нашего района. Вот уже и э, э, соавтор. Наш вот с кем мы работали, когда произведения э, сочиняли э, Владимир Портянко, заслуженный работник культуры. А так в основном э, спонсоры э, отдела культуры, э, ну и сами уже пытались э, э, зарабатывать деньги. Сегодня мы встречаемся с э, заучем э, Семеновской музыкальной школы детской музыкальной школы «Мороз» Татьяна Алексеевна. Итак, первый вопрос Анатолия Григорьевича. Что вы думаете, Анатолий Григорьевича, как о колене, как о хорошем преподавателе? Ну, э, с самого начала я хочу сказать, что я тоже ученица бывшая Анатолия Григорьевича. Когда-то я у него занималась по классу баяна. Я кончила тоже нашу детскую музыкальную школу и поступила по классу Бэра, музыкальное, Черниговское музыкальное училище имени Рыбовского. И таких учеников, именно которых подготовил сам Анатолий Григорьевич, уже больше 20 человек. Вот. И что я хочу сказать, как коллеги именно, ответственный, дружелюбный, всегда поддерживает коллег, ну, бывают иногда вопросы и спорим, потому что в трудовых буднях это, это нормально, я считаю. Потому что во всех людей разное мнение, и взгляды разные, и на музыку, и на преподавание. Поэтому иногда бывают у нас и споры по этому вопросу. Но, тем не менее, всегда мы залаживаем, умеем обходить острые углы. Вот, и Всегда стараемся поддержать друг друга. Вместе в последнее время ездим на конкурсы. Вот, и делим, как бы даже, как говорится, последнюю корку хлеба. Иногда это самое бывает и такое.